Братулец, ты упал? Это ты специально сделал. Нет, это не я. Ты колдун. Ты колдун, шайтан! Еще не открытая уже падает. Так, ребята, сейчас у нас будет пикник тут на берегу реки. Дискотека. Дискотека, да. Ну, приглашали мы на Продубас Диму, приглашали Ивана. Но видите, что... Вся колбаса моя, ребята, сегодня. А мне вино. Да что ж такое, курва? Горит. Горит вроде как. КЦ. Братулец, чайку. Горяченького. Ну да, тепленького. Пар идет. Костер горит. Ну, многие напишут, что это не чай, хоть и пар видят. Скажут, вино. Нет, это ж не вино. У нас вина нет. У нас только когор. И то для растопки. О, пошло. Сейчас мы будем тут жарить, парить. Вот сундапы. Да. Настоящие. ДКВ и сундап. А БМВ говно. Как и Юпитер. Курва. Ой, братулец, у меня камера включилась. А что делать? Ничего. Я пытаюсь сейчас попробовать зарядить этот... А я не знаю, как он называется. Фон какой-то, блядь. Сука. Сейчас мы его вот сюда вонзим. Так. О. Поперло. Поперло. Вот эта машина. Фу. Так, ребята, сейчас мы будем стримить. Так. Стрима Ютуба не сейчас. Да не сейчас, сука, да, она со временем сама сейчас уйдет, ага. Так, жмем на камеру. Эфир. Так, дальше пишем, не надо нам проверять проверить действия в аккаунте, не надо. Пишем, значит, что мы, блядь, назад. Куда назад? Курва, назад. Введите название. Как у нас, сундапы, да? Да, сундапы. Ну или гравицапы. Да, гравицапы. Гора. Гравицапы и 2 Четланина. Вон он, тот-то самый. Да, гравицапы. И 3 Четланина тогда. 3, да. 2 на мотоцикле, 1 с удочкой, блядь. Гравицапы и что-то. Четлане. Вот так. Дальше куда жмать-то? Сюда вот. Далее. Надо рукой греть. Улыбнитесь, сука. Я лесом видел щуку, да? Дай-ка ножик, братулец. Ножик? Да. Блять, я колющие и режущие с собой. Вот там в газете завернуто, братулец. Здравствуйте, ребята, здравствуйте. Сейчас вы в прямом эфире видите, как Денис достает нож. Привет, Краснодар, привет, Юра, привет, Мото76 и какой-то Миффин. Ну, извини, дружище, не смог прочесть, как тебя там зовут. В общем, всем привет. Чем сегодня занимаемся? Спрашивает my name Симон. Виталик, привет. Вон Денис вам, ребят, всем привет передает. Денис, передай ты им, вот,
Ребята, вот я вам при вас, при всех передаю Денису привет. Денис, тебя от ребят, от всех, со всех городов страны нашей великой. Так. Бывшей. Бывшей великой, сука. Ну и ныне. Вот. Привет тебе. И их той же штукой по тому же месту. Бляха. За что? Отлично. О, Максим, ты кто такой, зачем-то спросил. О, с Биробиджана даже человек нам написал. Ага. Там тепло, там моя мама. Блять, вот судя по тому, где мы находимся, уже можно не говорить, что мы куда-то поедем. Мы уже куда-то приехали. Блять. Да, братик. Беларусь, Минск, да, Украина, Казахстан, ну и все остальные, да. Я сказал же из бывшего, всей нашей этой бывшей. Ты им скажи в Казахстане, что мы сейчас подъедем к ним. Ну, а вот Щучку маленькую. Сейчас будем жарить. Я уже вон щучек наклал. Лучшая щука это колбаса. Она и костей меньше, и ловить ее проще. правильно, да. А тут как охотник, волконоги кормят, блядь. Все правильно. Походил, отдохнул. Но и мы также. Ну, вы отдыхаете, Мы прокатились и отдохнули. а я вон бросил там. Хоть и А мы может, тебе завидуем, у тебя удочка есть, а у нас нету. Вот. Привет, Володя, на рыбалке сидишь. Логичное заключение у человека. Мы ловим рыбу, видим. Клюет. Видит, клюет. Денис уже двух подсек, сука. Рыбалка круто, но мы не на рыбалке, ребята. Мы на охоте. Мы на охоте. Охота на лесу у нас сегодня. На лесу и колбасу. На лесу и колбасу. Партизаны, точно. Ну, мужчина, вот вы видели, сейчас поймал щучку, прошел тут, он кидает. Если потрескалась колбаса, значит она уже готова. Ай-яй-яй. Я забыл сегодня взять с собой шапку сменную, поэтому я в этом. Бляха, у меня же, наверное, камера включена.